давно это было и недавно, никто не знает. Да вот только жила-была в одном океане китовая акула. Женщина вроде хорошая. Да вот только друзей у нее не было. И никто не знает, до каких пор могло бы это продолжаться. Но один раз с ней случилась такая история. О, вот это океан! Как хорошо мне тут плавать! Как хорошо тут, очень хорошо! Шторм! Я падаю! Что там? Акула! Нет, только не акула! Только не акула! Как страшно! Тону! Бумс! Ой! Ты кто? Я китовая акула. А я думал, ты меня съешь. Ты такая большая, сразу подумал, что ты злая акула. Нет, я добрая. Ну вот и хорошо. И так у китовой акулы появился друг. Конец.